Море, оно является собой некий такой символ жизни, что ли. Оно может быть тихим, спокойным, может бушующим быть. И вот в этой стихии люди должны выживать. Пока они не будут помогать друг другу, к сожалению, самостоятельно очень сложно выжить. На самом деле, если бы помощь не оказывали, то дома для мамы не было бы, потому что это не государственная, не бюджетная организация. Центр существует на пожертвования. К нам приходят девчонки, которые оказываются беспомощными вот в той жизненной ситуации, которая у них есть. И эта ситуация может быть на 1 неделю, на месяц, на 2 года. Но это ситуация, когда им действительно нужна помощь, поддержка. Дальше они пойдут сами. Если захотят, конечно, если найдут в себе силы, если решат, что они будут работать. Да? Но вот для того, чтобы у них этот шанс был, нужен дом для мамы. Такой маленький перевалочный пункт, где можно немножечко окрепнуть, собраться с силом, с духом, решить, для чего ты собираешься жить, что ты хочешь миру дать, какой ты хочешь быть мамой, научиться ухаживать за ребеночком и вот строить свою жизнь. Как правило, это молодые девушки, которые, к сожалению, к жизни абсолютно никак не приучены. То есть это выходцы из школ-интернатов, которых у нас обильно на Смоленской земле. Поэтому, когда попадают в этот дом, они в своей стихии, они в родной семье и быстро очень адаптируются друг к другу. Мы находимся с вами в замечательном месте. Это Свирская церковь. Она была ознаменована в 1827 году как приютом для маленьких детей и их мам. Дом, который строился как приходской дом, стал сегодня прибежищем семей, мам с маленькими детками. А дети наши, они только что были никому не нужны, а сегодня они почувствовали вот заботу, почувствовали вот этот домашний уют. В тот момент, когда одна мамочка следит за детками, другие мамы в это время занимаются какими-нибудь замечательными делами по дому. Есть даже моменты, которыми гордится дом. Мы сами делаем своими руками мыло, свечи делаем. Вот, что-то можем вышивать, даже иконы бисером вышиваются. Вот, ну и в ближайшее время собирается дом заняться лепкой. То есть мамы отсюда выйдут уже научившиеся и готовить, и стирать, и где-то, если надо, заштопать, где-то украсить свой домашний очаг. Хотелось бы, конечно, поблагодарить и Игоря Анатольевича, который сегодня вместе с нами, который участвует в проекте. Поездка на море, да это чудо какое-то для них. Знаете, как вот звезда, рядом с которой ты побыл, посмотрел на нее, и ты знаешь, что она есть, и ты знаешь, что вот жизнь может быть такой, это дает силы, это дает радость. Пока она живет здесь, в доме для мамы, ей предоставляется возможность поехать куда-то вместе с малышом. У этого малыша в самом раннем возрасте расширяется кругозор, и он видит, что он может путешествовать. Это вкладывается в его картину мира. Понимаете? То есть его сказкой на будущую жизнь, его жизненный сценарий, он становится гораздо богаче, чем у его мамы. И вот это может быть важнее, чем очень-очень многие там подарки, какие-то материальные ценности.
я полагаю, что это путешествие по этому житейскому морю приведет нас к той самой тихой гавани, к тому пристанищу, которое и называется Царство Небесное.